a une façon de faire droit. Cette façon, c'est la plus simple gestuellement. On Ну monte, вот смотрите, et on вот ouvre la этот main. вариант кура, и тоже есть много вариантов, но здесь мы поднимаем и руку и опускаем. То есть поднимаемся и опускаемся. On ne tourne pas. Никуда поворачиваться не надо, это самый простой вариант. Et c'est la même chose. Ah, c'est vous qui commencez à le faire То же lever. самое, Mais pas, oh, вы начинаете первым, вы поднимаете и опускаете. il faut étudier ces points. Après, je vais vous expliquer d'autres points. То есть сначала нужно изучить вот эти вот моменты, а потом я вам объясню другие. Quand ça fonctionne, la personne est collée à vous. Потому что если вы все правильно сделали, человек, он просто к вам приклеит. Et alors, je vais vous expliquer à quoi ça sert, en fait, pourquoi. Я вот хотела бы вам это объяснить для того, чтобы можно было понять, для чего вообще нужно айкидо и что это такое. On parle toujours du physique. Il faut faire exactement la technique pour comprendre tout ça. Но для того, чтобы понять, что происходит, всегда нужно начинать вот с таких вот физических вещей, с техники, а потом уже вот с помощью этого можно понять, что происходит. Les deux mains ensemble, coupées. Итак, две руки идут вместе, здесь рубящее движение, раскрываем его, и все тело идет. Tout de suite, d'ici, monter. Сразу же до центра начинаем поднять, рубящее движение, открыть, войти, сразу начинаем. Подняли, опустили. Tout de suite, ici, monter. И сразу же подняли, открыли, опустили. Hey. Еще. C'est difficile, hein? Vous avez l'habitude de faire ça. Трудно, да? Потому что у вас у всех есть привычка вот, начинать с шамана. J'ai expliqué pendant 5 minutes et vous faites toujours ça. Я 5 минут тут объясняла, а вы все равно продолжаете. Ah, quand Ikizuchi Sensei est venu, il a fallu 3 ans, 3 fois qu'il vienne. На самом деле это нормально. Когда к нам во Францию только начал приезжать Кисучи Сенсей, нам понадобилось 3 года, чтобы научиться. C'est parce que toujours, il y a cette idée que vous vous défendez. Потому что всегда в голове вот сидит эта идея, вот, что вы должны защищаться. Mais l'aïkido, ce n'est pas une étude de défense. Но айкидо, в айкидо мы не учимся защищаться. C'est l'étude, c'est comment on appelle les gens. Мы учимся притягивать. C'est-à-dire que ce que fait faire au sensei, c'est le fondateur de l'aïkido, c'est quelque chose qui est contraire à notre pensée. Даже сам основатель айкидо говорил, что вот это противоречит немножко нашему мировоззрению. Parce que normalement, si quelqu'un veut nous attaquer, on se défend. Потому что вот что мы думаем, когда нас кто-то атакует, мы должны защищаться. Alors on peut se défendre en tapant. Можно защищаться там ответным ударом. Ou en fuyant parce qu'on a peur. Или убегая, потому что мы там испугались. Mais c'est toujours la même relation. Но отношения одно и то же. Et c'est les études des Budo, de combat. Этому учатся именно в настоящих боевых искусствах, это искусство борьбы. On vous enseigne beaucoup de situations. Там изучаются многочисленные ситуации. Pour que vous appreniez à faire face à ces situations. Вот, и вы учитесь вот, в каждой ситуации себя вести определенным образом. Mais le chose d'aïkido, c'est qu'à trouver au sensei, c'est qu'au lieu de se défendre, on dit à quelqu'un, viens s'il te plaît. Но Осен Сейго всегда говорил, что вместо того, чтобы защищаться, нужно как бы сказать, иди сюда. Voilà. Après ça, si ça fonctionne, la personne est comme immobilisée. Вот если это все у вас прошло, то человек, он просто обездвижен. Parce que je l'ai appelé, donc elle vient vers moi. Я позвал его, поэтому он пришел. Donc c'est fini. Вот и все. Moi non plus, je ne peux rien faire contre elle. Но я ничего тоже не могу сделать против этого человека. Il ne peut rien faire contre moi, mais moi non plus, je ne peux rien faire contre Он elle. ничего не может сделать против меня, но я тоже ничего против него в этот момент сделать не могу. Même si l'image donne l'impression que je suis plus fort. Даже если вот сейчас я над ним стою и кажется, что я там сильнее в 10 раз. Alors c'est des choses, si cette chose se passe, on comprend qu'on peut trouver une autre façon de résoudre les problèmes de combat. Если у вас хоть раз получится вот так сделать, вы сразу поймете, что существуют другие способы для решения вот таких вот боевых ситуаций. Mais il faut que ce soit votre corps qui vive ça. Но для этого, для понимания, нужно, чтобы ваше тело это прожило. Donc pour que votre corps puisse le vivre, je vous donne la façon de s'entraîner pour qu'un jour ça se passe. А для того, чтобы однажды это вот произошло, пришло вот это понимание, я даю вам определенные техники, с помощью которых я знаю, что однажды это придет. Et quand vous vivrez cette expérience, vous accepterez ce que je dis. Когда вы это проживете, вот этот вот опыт, вы сразу примете вот то, о чем я говорю. Pour le moment, vous ne l'acceptez pas au fond. Сейчас в глубине вас, конечно, принять это трудно. Vous pensez que Slava est gentil, il fait exprès de ne pas Вы venir. просто думаете, что Слава, он такой вот вежливый, мы с ним там заранее договорились, и он пошел. Il n'est pas si gentil que ça. Он не такой уж очень вежливый, на самом деле, человек. Il est exempt. Вот, но он просто, на самом деле, он сделал то, что я хотел. C'est parce que j'ai vécu ça avec mon professeur que j'ai cru ce qu'a dit au sensei. Я поверил в то, что говорил у сенсей, именно благодаря вот этому опыту, который я пережил, занимаясь с моим учителем. Parce qu'au fond, personne ne croit ce qu'il raconte. Потому что на самом деле в глубине души,
мало кто верит в то, что он говорил. On dit, ouais, il était âgé, c'était après la guerre, alors il a fait la paix, quelque chose comme Там ça. говорят, что ну да, он просто был такой пожилой человек, уже старенький, там это все было послевоенное время, там хотелось всем, чтобы больше не было войны, там и так далее. Bon, il n'était pas si âgé que ça. На самом деле он не был настолько старым. Et simplement, il a eu des expériences, et ce sont ces expériences qui l'ont amené à créer Aikido. На самом деле это был человек, который пережил определенные моменты, определенный опыт, и именно вот этот опыт привел его к созданию айкидо. Parce qu'il faut bien comprendre que quand cette capacité d'aspirer arrive, il n'y a plus de notion de force à l'adversaire. Потому что нужно понять, что когда приходит вот к вам понимание вот этого понятия притягивания, то пропадает само понятие противника. C'est-à-dire ça change complètement les relations que nous avons l'habitude. Это абсолютно меняет вот обычные отношения, которые есть между партнерами. C'est ça qu'il faut comprendre. Вот что нужно понять. Et normalement, les techniques, ce n'est que ça. Это вот только это. Tout le reste, c'est la préparation. А все остальное это подготовка. D'ailleurs, c'est Irimi et Athémie. То есть Ирими и Атеми, и все. Mais ce n'est pas Athémie pour détruire, Но это не Атеми для того, чтобы уничтожить c'est человека, Athémie ударить. pour changer l'état d'esprit de quelqu'un. Это Атеми, которая просто меняет вот, настроение у человека. Mais on ne peut pas s'entraîner de cette façon. Но тренироваться так нельзя. Donc on fait plus simple avec les choses plus simples. Поэтому мы занимаемся здесь более Là, простыми c'est pareil. вещами. Pourquoi c'est important de couper? Parce que Вот toujours, здесь. vous êtes contre le partenaire quand je vous vois faire. Toujours, vous poussez pour le faire tomber. Я вижу, что вы постоянно, вы делаете что-то против вашего партнера. Вот здесь вы его там куда-то толкаете, давите. C'est pas ça du tout. C'est monter, couper, comme ça. C'est rien, c'est pas contre Здесь lui. такое вот рубящее движение. Et avec ça, c'est pareil. Quand l'arrache avance, c'est pas contre lui. Ça, c'est très doux. И когда вот у вас идет бедро вперед, здесь вот, например, Avec захват cette он façon ничего simple, мы vous ничего voyez, против него не делаем. Je veux avancer le corps sans se faire contre lui. Поэтому здесь тоже захват очень мягкий. Когда я вхожу в него, у меня тоже нет такого ощущения, что вот я делаю что-то против него. Mais en même temps, lui non plus, il n'a pu rien faire contre moi. Но он тоже ничего против меня сделать не может. Et quand cette chose se passe, ça prend ici. Когда у вас все правильно сделали, то он как бы приклеен к вам. C'est pour ça qu'on fait beaucoup d'improvisation comme ça à l'aïkido, parce qu'autrement, c'est pas très efficace, il y a plus simple. Ну, на самом деле, конечно, сейчас очень мало кто вот занимается именно вот этим поиском, именно этими вещами, потому что ну, все пытаются найти что-то более эффективное, там, скрутить, сломать. Alors,